Обзор бритвы Infinity. Подарочной упаковке. А, нет, вот подарочная упаковка. Алмазное покрытие лезвий. Как ее отсюда достать-то? Две кассеты. Как она называется? Увлажняющая полоска для увлажнения. Приятная такая. Головка плавающая. Лезвие триммер для четких контуров. 5 лезвий. Две кассеты. Ничего себе, она сбривает с первого раза. Бреет чисто, без раздражения, без порезов.